Всем добрый день! Мы продолжаем серию тестов чугунных печей Эверест в лаборатории компании Везувий. Сегодня у нас на тесте модель F7. Будем снимать показания на корпусе температуры, показания в дымоходе, какая температура отходящих газов, как она нагревает пот. От начала нашего теста прошел ровно час. Мы сделали 3 закладки по 3 кг дров в камеру сгорания. Сейчас мы снимем показатели самой печи. Температура на верхней поверхности составляет 225 градусов. Температура на боковой стенке 335 градусов. Температура на задней стенке печи 335 градусов. Температура дымоотводящих газов 127 градусов. Температура ручки 120 градусов. Температура регулятора подачи через колосник 55 градусов. Температура под печью 73 градуса. Сейчас мы сделаем еще одну закладку дров и продолжим эксперимент. Мы сделали 4-ю закладку дров, 4 килограмма внутри топки, сейчас они разгорелись. Давайте снимем показания в помещении, какая температура. Переведем печь в режим длительного горения. Температура стен 21 градус. Температура на потолке 26 градусов. Температура за печкой на стене 46 градусов. Температура пола перед печкой 21 градус. Температура на деревянных поверхностях 24 градуса. В целом помещение набрало комфортную температуру. Мы можем перевести печь для поддержания. Для того, чтобы закрыть подачу воздуха на стекло вторичную, необходимо открыть дверку. Открывать дверь нужно медленно, чтобы не было обратной тяги. Перекрыли. Перекрываем нижнюю подачу воздуха через колосник. Обратите внимание, пламя начинает затухать. Полностью перекрыты все задвижки, кроме шибера. Снимаем работу длительного горения печи Эверест F7. Поразило вновь. Если обратите внимание, видно, как сгорает газ в верхней части. Это то, чего добиваются многие производители. Сейчас у нас второй цикл поддержания температуры в режиме тления. И вы можете обратить внимание на стекло. У нас закрыты все регуляторы. И стекло остается прозрачным. Небольшой налет имеется, но это не критично. Все, что происходит внутри камеры сгорания, мы видим. Это говорит о том, что топка герметичная и температура внутри топочной камеры довольно-таки высокая, позволяет выжигать всю сажу на стекле. Сейчас мы снимем показания, которые выдает печка в данном режиме. Температура воздуха при этом опустилась на 2 градуса. Температура верхней покрывной плиты 112 градусов. Температура боковой стенки печи 172 градуса. Температура на задней стенке печи 172 градуса. Температура притока воздуха 110 градусов. Температура на ручке дверцы 72 градуса. И температура на дымоходе 65 градусов. Температура пода под печкой 68 градусов. Да, печь остыла.
Пока печка топится, мы можем сделать уже первые свои наблюдения. Первое, что нам бросилось в глаза, это реально бомбезное горение. Да, горение было самым отличным, регулировки справились на все 5 баллов. Мы, конечно, ждали меньшего, что скрывать, но получили отличнейший результат. С задачей отопить помещение мы справились. Но так как печь меньшей мощности, чем необходимо, нам пришлось загружать большее количество дров в топку. Это привело к тому, что печь мы раскалили до 400 градусов. Так делать нельзя. Вы рискуете пожаром, и также сокращается срок эксплуатации печи. Друзья, никогда так не делайте. Обращайтесь к специалистам, которые смогут точно рассчитать мощность печи под параметры вашего дома. В целом, печь F7 оставила очень приятное впечатление.